Ну с вами Сегодня я покажу мои вещицы, которые я сделал из бумаги для ОПС. Сейчас я покажу, какие они. Первое это коврик. Это сова. Второй это вот такой вот столик. Он стоит. Вот столик. такой вот диванчик. Вообще его называется фар. А, на нем будет сидеть мои свои... початки. И самое главное, заметьте, он не падает. Еще хочу вам показать. что хочу вам рассказать. В следующем видео я буду снимать одежду, ну, про одежду для моих пэтов. Я ее сделала, но сейчас не хочу показывать, потому что я потеряла. Всем пока, с вами была Настя. Всем пока.